Этим Ли7 китайцы не дают Audi расслабиться. Мощный, вместительный, инновационный Ли7 продолжает покорять мир и обновил свой модельный ряд. Увеличили емкость аккумулятора, что повысило запас хода до 240 км в час. Модернизировали заднюю часть автомобиля. Новая краска Blue Special Edition. Новые колесные диски теперь имеют матовый оттенок. Комплектация Ультра поставляется бесплатно с 21-дюймовыми дисками. Интеллектуальный холодильник от Ли9 на комплектациях Max и Ultra. Новые подушки безопасности с двумя полостями, а их количество увеличилось до 9 штук. Все модели Ли7 теперь идут с 10-точечным массажем всех сидений. Раньше такого было только на Ли9. Новая аудиосистема на порядок лучше предыдущей. Ли7 Ultra теперь будет максимальной 4-й комплектацией.